рад тебя видеть. Я приготовил необычные звуки. Первое сочетание звуков. Тыка-тыка. Следующее. Чик, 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 чик,
Следующее сочетание звуков. ПК, ПК. Следующее сочетание звуков.
Следующее сочетание звуков СК или КС. Следующее сочетание звуков плик. Следующее сочетание звуков клик. Чем-то похоже на плик. Клик, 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 клик. Следующее сочетание звуков хотелось бы сделать просто губами. Оно чем-то похоже на плик.
в стиле ликинга. Кстати, можно использовать сочетание звуков ПЛ, и получится слово поле, поля. Поля, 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 это так эксперимент. Просто эксперимент. Я надеюсь, ты получил дозу мурашек, расслабился и готов видеть яркие сны, мой уважаемый слушатель. А теперь спокойной ночи. Увидимся в следующем